Сьогодні на фронті вирішує не лише гармата, а й невидиме хвилі. Безпілотники бачать і б'ють далеко. Тож хто швидше оглушить ворожий сигнал, той рятує своїх. Українські військові будують цілу систему радіоелектронної боротьби, об'єднують управління, підключають штучний інтелект і навіть піднімають засоби в небо. Поговоримо зараз з експертом, щоб розібратися простими словами. Чому це працює? Де ще слабкі місця? І що треба робити вже зараз, аби наші захисти атаки були ще більш вдалими і сильними? До нас доєднався Сергій Флеш, фахівець у галузі радіоелектронної боротьби. Вітаємо вас у нашому етері. Добрий вечір, здоров'я всім. Дякуємо навзаєм. Тож, пане Сергію, давайте розпочнемо з того, над чим технологічно зараз працюють розробники РЕБУ. Тому що, якщо ми будемо брати паралелі, наприклад, безпілотники працюють над тим, щоб платіти вище і більш багато часу бути у повітрі, то що можна назвати розвитком і таким якимось новим новим шагом в розробці вже? Rap. Давайте я буду пытаться говорить простым языком, для того, чтобы как можно больше наши слушатели понимают, о чем идет речь. РЭП – это радиоэлектронная борьба. По большому счету, это возможность подавления любых устройств, где есть радиоприемник. Неважно, что радиостанция, приемный модуль БПЛА, спутник, какие-то приемники на коротких волнах. То есть все везде, где есть приемник, его можно подавить. И до войны, до полномасштабной, мы про РЭП знали только в основном про подавление радиостанций. То есть можно было заглушить радиосвязь. А наши зрители наверняка помнят первые примеры того же самого классического РЭПа, когда во времена Советского Союза большие мощные радиостанции глушили, например, голоса Америки, Вашингтона и других. Вот это был самый первый такой РЭП – подавление приема радиостанций. То есть они заглушали приемники, чтобы мы не могли слушать. На самом деле РЭП есть самые разные. То есть можно глушить сигналы мобильной связи, можно глушить сигналы спутниковой связи, можно глушить сигналы на коротких волнах, например, там, где россияне обмениваются с дальними бомбардировщиками своими информацией. Вот. Но э, сейчас, в основном, когда мы говорим РЭП, это касается тематики ППЛА. Это FPV и другие дроны, потому что эта тема актуальна. Впервые она появилась, э, потому что в небе стал летать много разведывательных дронов с самого первого дня войны. По большому счету возникла задача их мешать им подавлять, чтобы противник не мог разведывать э, территорию. Соответственно, они подавляли нас, а мы подавляли их. Потом появились FPV-дроны, и тогда возникла необходимость подавлять приемники в FPV-дронах, для того, чтобы эти FPV-дроны не могли долетать и поражать э, противника. И это касается в том числе и манников. И так появился сегмент рэпа, который я когда-то назвал окопным рэпом, и вот это слово так и прижилось. То есть это маленький, скажем так, окопный рэп, это рэп формата не глобального фронтового, это рэп, который может работать в покопе, защитить какие-то локальные позиции. Вот. И этот рэп начали массово изготавливать. Соответственно, чем дальше двигается технология FPV, тем больше становится диапазонов и больше приходится давить, и вот FPV пытаются использовать более сложные технологии для того, чтобы FPV пролетал дальше, а РЭП пытаются подавлять эти сложные технологии. И это бесконечная война. То есть об этом мы поговорим с вами чуть позже. А вторая часть РЭПа актуального, которая касается нас, это РЭП, который работает против шахетов. Это Проблема касается всего, всего населения, поэтому эта тематика наиболее интересна. То есть шахет не управляется абсолютно никак. Он летит по заданным координатам спутниковой навигации. Вот. И если ему подавить прием спутниковой навигации, то шахет не сможет найти цель и не сможет ее поразить. И мы с первого дня стали строить такую большую-большую сетку по всей стране, чтобы шахет вылетал на нашу территорию и терял навигацию. Вот. И чем больше он не будет находить сигналы со спутника, он будет не понимать, куда лететь, и будет лететь, скажем так, придерживаться определенного атома. Россияне, понимая это, стали ставить на шахеды специальные антенны, которые борются с нашим рэпом. И чем больше в этих антеннах элементов, тем он больше, лучше борется в помех. Начиналось все вот с такой антенки российской, я вам показать, на четыре элемента. То есть вот эта антенна на Образно на Шахеде могла, и не только на Шахеде мы сейчас говорим про все, что наводится по радиосигналу, КАБы в том числе и так далее. Э, Профет э, летал, использовал эту антенну для навигации, но когда мы стали подавлять э, сигналами очень активно, россияне были вынуждены увеличить количество элементов, и появилось антенна на 8 элементов. Было 4, стало 8. Но мы их стали подавлять потому что мы это борьба бесконечная. И тогда у россиян появилась недавно антенна на 16 элементов. Вот эта антенна на шахеде летает. Что это означает? Это значит, что эта антенна может одновременно, бороться с 16 помехами. Соответственно, мы на это отвечаем еще большим количеством рэпа. И вот эта вот игра, она достаточно бесконечная, и она зеркальная, потому что россияне точно так борются против наших ударных попула. Они точно также закрывают свою территорию сеткой РЭПа для того, что никто не мог туда залететь. И сейчас даже доходит до того, что этот РЭП работает над Калининградом в том числе, так как это российская территория, вся Европа жалуется, что гражданские самолеты не могут над Польшей, над огромным кустом Европы ориентироваться, потому что российский РЭП подавляет все. И, естественно, радиоволны РЭПа не могут остановиться как за стеной, то есть они распространяются далеко и охватывают, естественно, большую территории. Но сейчас мы возвращаемся обратно к малому рэпу, потому что вот этот рэп, он, ну, скажем так, более крупного сегмента. Да, эти вопросы решаются на глобальном уровне. Это защита нашего государства, защита воздушного пространства. Но каждый боец на фронте мечтает защитить себя, защитить свою жизнь. И мы все знаем, как это стало сейчас актуально. Из чего состоит этот рэп, я вам тоже покажу. То есть, когда э, изначально полетели FPV, Достаточно было подавлять такой маленький кусочек диапазона, все FPV летали на одних часовках. И можно было купить из Китая вот такой вот модуль. Модуль достаточно простой. Все, что вам нужно, это сюда подключить антенну, сюда подключить напряжение, обеспечить охлаждение, и у вас готовый рэп. Я вам что покажу. Например, вот такой тип антенны подключается сюда, и у вас готовый рэп против FPV. И одна FPV не может подлететь к этому рэпу ближе там 70 метров. И все наши производители э, начали массово делать вот такой рейд. Он назывался «Самый по-разному». Как вы его там не назовете, «Горского», смысл был один и тот. Потом россияне полетели на, на двух диапазонах, на трех. И мы стали ставить вот таких модулей, все больше. Их понадобилось два, три, четыре, пять. Соответственно, антенн стало больше. И если наши зрители видели, машины военных начинают сверху напоминать ежика. Потому что там уже самые разные антенны, и их все больше. И сейчас на данный момент, чтобы подавлять все FPV эффективно нашего противника, надо иметь вот таких вот модулей, соответственно, антенны к ним на крыше машины порядка 10 или 12. И это количество растет все дальше. Соответственно, это все надо как-то обеспечить электропитанием, потому что э, источники в автомобиле не вытягивают, скажем так, такую мощность. Вот. И ну, эта технология, эти модули самые разные, и здесь ничего нет сложного. Это, скажем так, достаточно примитивное устройство. Ну, единственное, оно стало актуально э, благодаря тому, что вот появилось очень много ЭПИ. Я буквально вот да, сегодня там собрал сзади сам такое устройство. Вот это радиатор охлаждения. Там внутри стоит такой модуль. Преобразователь напряжения. Вот эта вот э, штучка моя тестовая будет подавлять э, БПЛА противника, который кошмарит это один из городов при фронтах. То есть я поеду испытывать туда. Поэтому вот эти эксперименты, они происходят бесконечно. И на фоне вот этих маленьких мастерских по всей стране, которые делают вот такой маленький сегмент окопного рыба, есть у нас крупные, есть у нас крупные производители рыба, эм, например, компания там Proximus, она еще до войны была известна, то есть они производят большой на базе автомобилей с особой спецификой, то есть он предназначен для того, чтобы подавлять разведчики БПЛА. Это крылья, которые летают там Зала, Суперкам, эм, Анцет ударный в том числе и другие российские БПЛА. их тоже надо пытаться подавлять. Вот, соответственно, другой сегмент рэпа у нас еще борется с капами. Это наша большая проблема, вы все знаете, при фронтовой зоне. И там очень сложно взаимодействовать на вот этот кап. Он тоже имеет вот такие вот антенны. Вот это прям антенна на КАПа снята. Вот благодаря этой антенне она смотрит вверх, кап принимает сигнал со спутников и поражает цель. И там своя специфика. Дело в том, что эти капы летят очень быстро и достаточно очень мало времени для того, чтобы их подавить. Но у нас вот очень много разных специалистов, предприятий в том числе, которые делают такие эксперименты и пытаются вот в этой нише работать. Фактически наша отрасль РЭПа, можно сказать, развивается, но, конечно, единственное, хотелось бы, чтобы она развивалась, знаете, в более глобальном уровне. Потому что купить в Китае вот такие модули и на уровне отверточной сборки и собрать из них что-то, ну, это производство РЭП, но это не то производство. Здесь нет разработки, R&D, здесь нет научного потенциала. То есть, и плюс здесь есть зависимость от Китая, что очень плохо. Да? То есть мы должны строить свое производство. В России, конечно, технологии РЭБа более сильные. Они были развиты еще до полномасштабной войны. Вот. Но нам тут сыграла как бы, на руку ситуация с появлением FPV, как не странно, и дронов. Потому что все российские РЭБы, они были большие на базе машин. КамАЗы, Уралы, то есть и когда оказалось, что любую машину на фронте можно быстро заметить с дрона и уничтожить, всем россиянам пришлось вот эти свои огромные машины увезти как можно дальше, чтобы сохранить. А они их увели как можно дальше, І там ред показався безполезним, тому що на великі розстоянні він плохо дістає. А От, на, на якій присто... відстані він взагалі діє? От ви показали декілька е, ребів. На якій відстані він О. діє? От, наприклад, той, що ви сьогодні зібрали своїми руками, який радіус діє? Якщо ми говоримо про FPV, то обычно оклопний ред дістає на розстоянні 50-100 метрів. То есть не больше. То есть он способен защитить купол, сделать вот закрыть домиком машину или закрыть какой-то участок. Если мы говорим рэп против э, мавиков, например, это тоже важный сегмент, потому что наш противник выслеживает наших ребят и с мавиков делает сбросы. И наша задача не давать дрону мавик зависнуть над нашими ребятами, чтобы не сделать скид. И наш рэп должен мешать мавик. Вот такой рэп мешает на 500, 700, 800 метров. Если мы говорим рэп, который работает по крыльям противника разведывателя, такой рэп может работать и на 5 километров, и на 10 километров мешать. Также, например, рэп, который мешает шахедам, тоже может работать на 5 и 10 километров. За счет того, что это много точек с разных сторон. Поэтому дальность работы рэпа зависит от очень много факторов. наприклад, що это за сегмент устройства, которое подавляється, яка вихідна мощність цього вареба і наскільки он правильно настроєно сформований. пане Сергію. А якось це все працює відносно, наприклад, міст України. Якщо б взяти. Та ми можемо взяти і останню атаку на Київ? Все ж таки, деяким безпілотникам і ракетам, у тому числі, вдалося долетіти вже до безпосередньо тої локації, яка була запланована, вдарити і нанести удари і зробити багато горя українцям. Як працюють ось ці реби у містах? Чи працюють вони там? І за яким принципом тоді чи можете ви про це нам розказати? Да, конечно, все наши жители видят, как во время воздушных тревог их телефоны бывают уезжают в другие края, улетают в Аргентину, телефоны едут отдыхать в Турцию, возвращаются обратно. Это как раз работает наш РЭП. Один из разновидностей РЭПа, который направлен на то, чтобы сбить навигацию как раз шахетов в воздухе. Поэтому я еще раз повторю, что наш рэп достаточно эффективный, но мы должны понимать, что рэп не панацея. Рэп не может заставить шахет лететь и упасть. То есть это не ракета, это не ПВО. Рэп, он направлен на то, чтобы не дать шахеду найти конкретный объект. Вот если есть объект, мы его окружили рэпом, шахет летит атаковать этот объект, он его потеряет. Он не может найтись где, он им будет летать достаточно долго, пока его не найдет или не кончится у него топливо, или его не собьют мобильные огневые группы. Вот. Но, к сожалению, россияне, как я говорил, используют сейчас вот такие антенны, 16 элементов. Эти антенны им поставляет дружественный Китай, несмотря на все санкции. Вот. И вот эта антенна, фактически сейчас наша проблема в том, что наш РЭП не рассчитан нашей плотностью на вот такие вот антенны. То есть это все очень быстро идет борьба динамика, с динамикой развития вот этих вот точек, которые подавляют. Поэтому их надо все больше и больше ставить, то есть не всегда мы успеваем. То есть, например, там вокруг критических объектов важные структуры, их надо ставить очень много, да, вокруг где-то каких-то менее важных, меньше. Вот, Но это все связано с, в том числе с нашими возможностями финансовыми, потому что я вам скажу, то, что наши делают производители РЭПа, и как это происходит с нашей разрушенной, образно говоря, экономикой, с учетом отсутствия финансов, и самое главное, с учетом отсутствия у нас научной базы, технического потенциала для этого развития, Россия его сохранила больше, чем мы, они имеют возможность, имели возможность проектировать и создавать. У нас сейчас это делается практически все с нуля. И это очень сложно, и то, что наши ребята делают, зачастую это очень такие фантастические достижения, что мы можем бороться с шахетами. И я скажу, что ни одна страна, вот очень часто спрашивает меня, почему нам не могут помочь партнеры в этом вопросе. Ответ очень простой, потому что у наших партнеров нету столько рэпа потому что никто в мире не был готов, что придется рэпы использовать настолько массово и повсеместно, что э, понадобится прикрыть не 5 машин и не 10 машин в Афганистане, да, или где-то в какой-то точке э, горячей, а, например, тысячу или две тысячи машин, танков и все остальное. К этому не готовы были наши партнеры, они там пытаются нам помочь как могут, Ну там даже ті комплекси, они нам поставляють по лінії поддержки, Ну 20 комплексів у ну, тридцять. не те ніке калічество сей зміріми з потребою нашої армії. Тому сейчас ми ці вопроси намагаємося закривати своїми локальними производствами і розчинувався на торга на себя. А, тут такий ще момент, коли, наприклад, безпілотник втрачає свій втрачає свою ціль. Він не падає, як ви вже зазначили. Він продовжує свій політ, але тим не менш він вже не контрольований. Правильно? Ну давайте я теж розкажу вам хитурка. Так историю. я до того, Значит, що я до того, що якщо він втрачає свою ціль, то він в принципі стає такою э, грою у російську рулетку. Правильно? Наприклад, над э, містами. Не зовсім так. Не зовсім так. Смотрите, шахет построєн таким образом: якщо шахет тіряє ціль, у нього внутрі страпати так звана інерціальна система автономна, система польоту. На вона є на всіх ударних потолах. То есть она говорит шахеду, продолжай лететь на той же высоте, лети по компасу в том же направлении и жди, пока сигнал появится. И шахед начинает выполнять эту задачу. То есть в тот момент, когда он потерял сигнал, он летит на высоте, например, там на 2 километра, держит направление там 270 градусов, например, и летит дальше в ожидании сигнала. Как только он хоть на секунду поймает сигнал, он опять ведет поправки, корректировки и полетит обратно к цели. Потеряет сигнал, опять полетит прямо. И вот по большому счету, если мы, то есть шахет при потере сигнала, он не падает низко, камень, то есть он продолжает лететь дальше. И этим самым мы, естественно, даем шансы нашим, нашему ППО и нашим мобильным огневым группам. Плюс зачастую бывают такие ситуации, что шахет банально теряет топливо и сам планирует и садиться в поля где-то. То есть не активируется его там ударная часть, то есть это тоже происходит. Поэтому надо понимать, что рэп против шахетов это не панацея. Это комплекс, который работает только в совокупности с другими. Это с ППО, с мобильными огневыми группами. То есть он позволяет защищать объекты, действительно, но он не заставляет шахеды падать и не, не сбивает эти шахеды. Но, тем не менее, это все равно очень важный сегмент. И даже, знаете, зачастую вот происходят такие э, дружеские споры между ППО и РЭПовцами, чь, чей труд более важный, потому что рэп, понимаете, это такая, такой сегмент, который ну, напрямую не доказуем. Да? То есть, когда сбила ракета, например, шахет или пулеметом, ну, видно, ракета попала, шахет упала. А вот как доказать, что рэп повлиял на шахет, что рэп там сберег какой-то объект? Ну, как по посл после об этом можем судить. Да, на снижение, например, там, результативности россиян. Поэтому тут вот рэп — это такой сегмент, чьи, чья, результативность сразу не видно. Да? это видно со временем, во время анализа, но она видна. Как, когда мы, например, анализируем полеты шахедов по стране, но ну, это не секрет, вы все видите эти карты, как вот показывают, как вот шахеды летели в эту ночь, в эту ночь. И если мы видим, что шахет обходит какую-то зону, где есть РЭП, значит, мы свои цели достигли, мы это понимаем. То есть россияне обнаружили эту зону, понимают, что туда лететь не надо, то есть мы все ее закрыли. Да. Вот. Но если мы видим, что куда-то шахеды попадают, несмотря на наши старания. Это говорит о том, что наш рэп в этом месте слабый, его надо усилять. То есть размещать новые заказы на производство, устанавливать их, размещать. И сейчас я знаю, что даже многие гражданские структуры под кураторством военных, потому что рэп это такая штука, что ее нельзя бесконтрольно ставить везде, это может навредить. Но многие, например, ОТГ и крупный бизнес даже размещают напрямую заказы согласовании с военными и закрывают свои города и объекты рэпом. И я тоже к этому призываю, потому что мы должны понимать, что наше государство не способно. Это огромнейший очень бюджет. У нас есть куда тратить деньги на более там, критические направления. И хорошо, что большой бизнес понимает, что можно это покупать за, свои, за свой счет и это делать. И точно так же делают и в России. Еще полтора года назад российское правительство призвало весь крупный бизнес проводить тендеры, закупать РЭП для защиты своей инфраструктуры за свой счет. И сейчас очень много, например, мэры городов думают, закрывают свои подстанции. И если мы раньше, например, закрывали э, свою энергетику от, только от э, шахетов, то сейчас в пределах там 50-70 километров при фронтовой зоне работает очень много малых БПЛА противника. Это там и, и, молния, так называемая, самая активная, ВЮ-2 шахет, и мини-шахет, то есть я могу насчитать, и Талмаз, то есть десяток БПЛА, которые кошмарят при фронтовые зоны. И от этих пополам тоже э, надо защищаться. И администрация этих городов вот, зачастую начинает понимать, что хочешь эффективно защититься, ты должен в это включаться сам. Э, проводить тендеры, за, закупать дополнительно сверхгосударственный э, код, допускать РЭП и его устанавливать. Пане Сергію, давайте тепер поговоримо. У нас залишається буквально 5 хвилин ефірного часу. Тому хочеться встигнути обговорити ось цей момент. Штучний інтелект. Чи присутній він зараз у новітніх розробках РЕБУ? Чи допомагає, чи не, не допомагає, чи заважає? Розкажіть, будь ласка, про це значить на даний момент саме розпростаньона є базовий існує інтелект БПЛА. Іменно в БПЛА він дозволяє знаходити цілі, при атаці, фіксувати цілі і удержувати. Также мы находим искусственный интеллект в, в первых российских БПЛА, что нас очень пугает, которые полностью летают, игнорируя РЭП, без управления. Эти бапала сами умеют распознавать цели, и мы фиксируем их все больше и больше. То есть они пока летают не на большие расстояния, до 100 километров, но этот тип бапала, он не боится РЭП, он специально для этого сделан, для того, чтобы принимать самостоятельно решения об ударах и находить их. Искусственный интеллект в системах РЭП, он тоже частично применяется, но только в данный момент для того, чтобы распознавать сигналы, опознавать эти сигналы, потому что по радиосигналам мы должны понимать тип ПЛА, который летит, и, соответственно, этот тип ПЛА подавлять определенным сигналом например, на определенных частотах. Вот. И в этом нам тоже, конечно, помогает анализ искусственного интеллекта, распознавание этих сигналов, соответственно, выбор сигналов подавления. Поэтому Ну не так глобально, как это, вот, за кордоном граніця підсувається. То сікусти піріфасі зараз з'являється, ну скажем так, це ще пока не масова, ні не масова. Тоді останнє питання, яке хочеться задати: що з кадрами наскільки швидко можна навчити людину ось в цьому розбиратися і бути вашим побратимом і вашим а, поплічником? Ну, с кадрами очень гигантская проблема, наверное, проблема номер один у нас. Потому что э, ну, у нас очень много молодых, талантливых айтишников, программистов, да, которые ударились в этот сегмент. Украина в этом сильно. Но когда мы говорим про радиоинженеров, про схемотехников, вот, то есть это -то направление, оно не было высокооплачиваемым, очень сильно перспективным. К сожалению, у нас не так много специалистов, которые могут в этом, в этом работать. Но э, люди быстро учатся, пытаются учиться на практике. То есть обучить, например, военнослужащих обслуживать э, комплекс РЭП, это вполне можно. У нас есть специфические там учебные заведения, которые это делают, где людей это обучают. Да. Но вырастить полноценного инженера, это нужно ну, как минимум э, десяток лет, чтобы он работал в этой сфере. Потому что люди пожилого возраста, у них есть хороший опыт, но они совершенно не владеют новыми технологиями. Потому что тут каждый год что-то меняется новое, за этим надо освеживать. То есть они очень хотят помогать. К сожалению, то есть, но не совсем могут полностью помогать, а молодых специалистов, которые в этом вовлечены, у нас не так много, поэтому ну, все жалуются висково о том, что проблема есть с техническими кадрами. Да. Что ж, разумеется, еще раз благодарим вас, что нашли среди своих настолько важных справ. По охороні безпеки України час вже для того, щоб поговорити з нами, розказати і показати, це доволі цінно і доволі цікаво було. Щиро вам дякуємо за таку привідкриту завісу трішечки ось цієї всієї ребівської кухні. Пан Сергій Флеш, фахівець у галузі радіоелектронної боротьби. З нами був на прямому включені за допомогою Сергія. Ми трішечки і послухали, і подивилися, як це відбувається зсередини. Щиро вам дякую. Ми прощаємося. Дякую, дякую, до побачення. До побачення.